Я очень рад, потому что это все такой знак, что вся жизнь идет, и несмотря на все трудности надо идти вперед. И я думаю, что и сегодня мы подпишем договор о нашем дальнейшем сотрудничестве, продолжит конкретных конкретных мероприятий. И я надеюсь, что мы пойдем вместе и будем работать вместе, потому что с нашей стороны, с нашего министерства только э, хороший такой, чтобы на сотрудничество идти и вместе, и можно идти и на экспертную работу, обменяться опытом, обменяться и, и возможностями. Где бы мы не были завтра, через год, через пять, э, я уверен, что мы будем друзьями, что мы будем развивать сотрудничество и э, нет такой силы, которая бы стала на пути э, нормальных, хороших, цивилизованных дружеских отношений между литовским и украинским народом. Мы должны сейчас начать работать, чтобы вы, как и говорили очень правильно, господин министр, чтобы был конкретный результат. Да. Это чтобы не осталось только на бумаге но я, я буду и продвигать так, чтобы с нашей стороны был конкретный результат. Почетная грамоты Министерства аграрной политики и продовольствия Украины э, наградить Вигилию Саюкна, министра сельского хозяйства Литовской Республики, за огромный личный э, взнос в развитие украинско-литовского сотрудничества в агропромышленном комплексе э, э, последовательную поддержку в реализации евроинтеграционного курса Украины в аграрной сфере. Да, спасибо большое. спасибо. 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 спасибо, большое. спасибо. спасибо. В светлой. Также мы с министром познакомились в Литве на выставке Агробалт, который проходил в этом году. И я по моим оценкам, это аграрный сектор Украины будет развиваться динамически. динамически. И я очень положительно на это, на, это, на это смотрю. И вот сегодня подписали конкретный план действия между министерствами, где мы дискутировали о, не, о некоторых сферах, где мы можем поскорее продвигаться, где немножко еще надо дискуссии проводить, так я думаю, что это сотрудничество будет развиваться и очень скоро. По, по моей системе я э, сколько вот э, дискутировал, сталкивался, насколько я вижу, так точно могу твердую девятку э, поставить или десятку по десятибалльному системе. Спасибо.